каркас под термопорок, и на нем же площадка под камень Onyx с зазором 4,5 см для рассеивания света. На самом деле не держал сварочный, скажем так, сварочное оборудование в руках уже год, поностальгировал немножко. Вот, завтра все это дело уже установим. Друзья, отправили нашу конструкцию на согласование ребятам из Ameston, на что они сказали, что вот эта полочка будет давать тень. И мы столкнулись с такой трудностью, как если мы убираем эту полочку, то жесткость у нас пропадает, так как вес конструкции 240 килограмм, ну, вес мрамора. И я принял следующее решение. Сейчас буду делать косынки вот сюда, перемычки такие. Ну, я вам покажу. Так что вот. Говорил, совет джедаев постановил, что нужно убрать эти ребра. Вот их я срезал. Принял решение для жесткости сделать вот такого плана косынки. То есть незамысловатые вот такие вот детальки, которые так сюда устанавливаются. Сейчас я все это дело обварю. Вот. И надеюсь, что наша площадка будет давать нужную жесткость. Наш каркас готов, мы его закрепили. Сейчас будем производить, скажем так, испытания до того, как начнем устанавливать на него силикат кальция. Плиты Onyx 20 мм толщиной, по бокам по 75 кг, фронтальная плита 90 кг. Я вешу 88, и вот вопрос в том, насколько жесткая у нас получилась конструкция. Ну, сейчас мы будем это, собственно говоря, проверять. Ну, сейчас дам напарнику, который весит 75, залезть сюда, залезай на угол. Итак, ну, как видите, практически никаких движений нет, но это я качаюсь. Хочу напомнить, 90 кг вешу я, 75 весит Георгий. И мы делаем, скажем так, точечную нагрузку. Плиты все-таки будут распределены по площади. Ну, в принципе, мне кажется, что вполне. Думаю, что все будет в порядке. Сейчас мы это дело еще подкрасим. Аккуратненько. И будем силикатом кальция закрывать. Вот у нас крепеж. Надо еще срезать крепеж. Точнее, срезать шпильки. Вот такая история, друзья. Ну вот и закончился монтаж нашей облицовки под Onyx. Хочу напомнить, здесь установлена топка Litio L7. Это модель с 3 стеклами и одной дверцей, без гильотинного механизма. Дымоход у нас в доме уже был керамический. В него мы подключились с дымоходами Vulcan. Облицовка у нас выполнена индивидуально под заказ. Небольшой, кажется, цоколь, выполненный из гипрока. И металлический каркас из уголков прокатной стали 25 мм ребро и 4 мм толщиной. Каркас выполнен из такого материала для того, чтобы можно было установить потом мраморные плиты, а точнее Onyx 2-сантиметровой толщины с подсветкой. Вся наша облицовка будет светиться. Сам
Термопакет выполнен из силиката кальция. Пришли к такому выводу, что это будет наиболее оптимально по цене, скорости работы, по эффективности, так как если брать базальтовую вату, то нужны ребра, в течение ребра нужно собирать каркас еще из профилей, а на него, соответственно, вешать вот этот каркас под мрамор уже проблематично, и намного выросло бы у нас, короб вырос бы в габаритных размерах. Вот. Хочу напомнить, что здесь будет стоять камень массой 90 кг фронтальная плита и по 75 боковые плиты. Решетки под выход воздуха мы пока еще не обрезали, так как решетки еще не выбраны, и вся эта процедура будет производиться уже в момент монтажа камеры. Вот. Монтаж у нас занял 3 дня, задвижку решили сделать влево. Ну, собственно, тут ничего трудного, просто интересный проект, надеюсь, что заказчика он будет радовать, поэтому, ну, и надеюсь, что вы все-таки увидите, как это будет, когда он будет светиться. Сейчас выглядит не так классно, как будет.